Мне даже мама пишет: зачем ты это все выставляешь? Ну, типа, кому это надо? А знаете, мне как хочется? Мне так хочется это все рассказать. Ну, это такой позор просто. Беспонтовый. Да что ж такое? Я с 8 утра нахожусь просто в ахере. У меня ручки трусятся, ножки трусятся. Я в себя прийти не могу. Короче, я очень сильно нервничаю. Вы просто, наверное, даже не понимаете степень моего вообще шока. Я вот читаю эти сообщения. Мама, прошу, пожалуйста, не забирай меня. Все будет хорошо, не переживай. Он мне пишет эти голосовушки дрожащим голосом. Сам еле сдерживает себя, чтобы не плакать. И говорит мне: не обращай внимания на мой голос. Ну, это просто такой голос. А так у меня все в порядке. Сука, я готова его порвать. Это, это просто, это потолок моего терпения. А мое терпение было долгое. Почти 7 лет мое терпение было долгое. Но нет. Знаете, у меня никогда не было, такого стресса, вот как сегодня. И я не могу со своим телом совладать. Я чувствую себя нехорошо. Я очень сильно нервничаю, переживаю. И прям мне не по себе. Я переслушиваю его, эти голосовушки, что-то там пытаюсь в своей голове подумать, придумать, просто столько сейчас на мою голову свалилось, и это надо решить буквально за сутки. И я вот сижу, вот это пытаюсь как-то что-то понять, просто рвать и метать. Хочется рвать и метать этого человека. Я вижу, как вы мне пишете, что зачем нервничать, просто нужно его забрать, а вы думаете, я так не сделаю? Вы думаете, я закрою на это глаза? Нет, конечно. Конечно же, нет. И несмотря на то, что Миша мне пишет такие сообщения: пожалуйста, меня не забирай. Он очень сильно переживает. Он переживает очень сильно за Настю, потому что он видит, что происходит. Но я ему ответила, что я тебя понимаю, сын, и я понимаю твои переживания, понимаю, что ты хочешь остаться, он хочет остаться с Настей, потому что они классно проводят время. Но я говорю, я твоя мама, и ты в такой ситуации должен быть дома. Вот и все. Поэтому я не могу тебя не забрать оттуда. Поэтому мне придется это сделать.